Мене звати Ігор Каракатько, народі кажучи, карбюратор. І сьогодні я зібрав друзів презентувати свою книжку, яка написана до бившої своєї дівчини, яку я дуже кохав. Тому і присвятив їй ці вірші. Називаються вони Тобі кохана я пишу. Зараз вам задекларую пару віршів. Зараз, зараз. Я тебе кохаю. Моя мила дуже-дуже, земля і небо, вечір, щастя, дим, роки і рік, сніги водою стерті всі, вони мені одне, лиш ти і ти. Димить багаття річка плине, і байкери паганці куркатять. Моя тис пам'ять степу ковили, зорі, небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте мій, то голос твій, як світиться він тепло на світанні. І я тебе кохаю, ти прекрасна. І вже тоді, там по готелі, я зрозумів, що поряд ти. І Богу, дякую, кохана, що поряд ти, що поряд ти. E, взагалі, я байкер, Організатор багатьох моторох фестивалів, фестивалів, режисер. Недавно став співаком. зараз Виступаю, співаю. Натхнула мене натхнення файна мотоледі дівчина, яка дала мені натхнення. і Я вирішив їй присвятити ці вірші. Сьогодні приїхали мої друзі підтримати мою презентацію книжки, також нову пісню, яку я присвятив теж коханій дівчині. Сьогодні вони тут звучали пісні, а також читали ми вірші. Міно. Знаходимося на чарівному березі річки Південний Буг. Мальовниче, гарне, файне, природа супер, небо супер. Ну що можу сказати? Слава Україні! Фрея. Я 11 лет, я уже в мотосообществе. Город Николаев. Мне понравилось вообще все. Я очень люблю карбюратора. Я не пропустила ни одного мотофестиваля с ним. Я все 10 лет езжу. Ну, раньше мы в Коблево, конечно, ездили. Сегодня приехали сюда. Мы ни о чем не пожалели. И если бы завтра нашему водителю не на сутки, мы бы тут еще с удовольствием остались. Все супер, просто, как всегда, все подготовлено. Красивейшие маечки, футболочки, кепочки. Там есть все. Ну и сам он сегодня и стихи читал, и музыка просто на любой вкус. Мы вчера прекрасно потанцевали. Думаю, что сегодня вы все прекрасно отдохнете. Ну, к сожалению, без нас, потому что нам уже пора. Всего самого доброго! З 2010 року. До Андріана, до карбюратора стараємося приїжджати постійно. Дуже гарна природа, дуже красиво все, трошки мало місця, ну нічого, будемо будем розширятися. Это ИЖ 49, это мотоцикл, который выпускался сразу после войны, после репарации, после победы. По репарации привозили все заводы в Союз, и в том числе немецкий завод, завод ДКВ. Немцы выпускали такой мотоцикл ДКВ-350, он был один в один. Там немножко вилка отличается. Немцы во время войны, у них было специальное для развед... подразделение, они ездили на разведку. И это был очень простой, очень надежный, но в то же время очень качественный мотоцикл. Ну, сэр забрал все эти технологии, с удовольствием начал выпускать. Эти мотоциклы, они стали самыми массовыми в истории СССР, потому что они стоили относительно недорого, относительно автомобиля, который не мог себе позволить обычный простой советский гражданин. И они получили огромную популярность в эти 50-е годы. Этот мотоцикл у меня 56-го года. Говорят, что они даже пахали. Потому что скотины не было, не было лошадей, даже коров. И эти мотоциклы использовали как отличную тяговую силу. На первой передаче он просто сумасшедший. У него объем 350 кубов. На низких оборотах он отлично тянет. И я вполне допускаю, что на них пахали. Но он мне достался очень давно, лет 10 назад. Там обменивались мотоциклами. И... Пригнал мне этот мотоцикл знакомый, он был покрашен в ярко-зеленый цвет, как красили обычно вознесенские заборы, ворота, кисточкой просто. Вот Я его полностью разобрал, э, отшлифовал, погрунтовал, вот, э, покрасил. Ну потом руки-то у меня вот такие, не, см не смог сам собрать своими руками. Хорошо, что вот в этом году нашелся мастер в Николаеве который смог собрать этот мотоцикл опять заново, завести его. Мы его привезли с Николаева. Я опять его разобрал, покрасил опять все заново. Вот, и теперь он выглядит так, как выглядит. Электрик наш местный отрегулировал зажигание. Теперь он заводится просто с полоборотом. Отличный мотоцикл. Я хотел его поставить у себя в художественной мастерской как арт-экспонат ну, для украшения интерьера. Но он настолько классный, что мне жалко, чтобы он просто стоял. И я на нем катаюсь с таким удовольствием. Он такие эмоции доставляет, неописуемые. Чтобы понять, надо просто на нем прокатиться. когда я его только сделал, собрал, доехал до ближайшего магазина, оборвался тросик газа. Я обратно его толкал там до дому, получил крепатуру. На второй дальняк я доехал уже до четвертой школы, это примерно километр. Отвалилось заднее крыло, заклинило колесо. Хорошо, что у меня была проволочка в кофре. Я примотал, доехал до дома. Третий раз я поехал в дальняк на работу, это 4 километра. Очень страшно было. Но я доехал до работы. Еще страшнее было ехать назад, потому что <laughs> точно такой же расстояние. Но он, слава богу, доехал. Сегодня я приехал 14 километров. Это самый мой большой дальняк за последнее время. Он работает отлично, он тянет, он работает идеально. Надо вот такие вещи сохранять, потому что это часть истории. Очень мало сейчас таких мотоциклов сохранилось, тем более в рабочем состоянии. Сейчас они очень ценятся. Я смотрел в интернете, за сколько продаются эти мотоциклы. Они дороже, чем японские. Потому что их мало. Их мало, они рабочие. Они по-настоящему настоящие, по немецким технологиям сделаны. Ну, короче, это классный мотоцикл. И специальный бардачок для инструмента и для документов. Вот такой паспорт. Целая книжка. Тут э, владелец Касаткин, Лука Герубович, Килия, это Одесская область. НРН Знак э, И-49 э, 56 год выпуска. Технические осмотры машины. На ходу исправный, на ходу исправный. Фара разбита, имеет вмятины глушителя, стоп-сигнал разбит. Неисправный в ожидании ремонта. На ходу исправный, на ходу исправный, на ходу исправный. Последний на ходу исправный, 65-й год. Документ между прочим. Я его заламинировал, чтобы он сохранился.